Доброе утро, дорогие мои. Благословение Господне каждому из вас. Замечательно, что утро пришло. Как написано, вечером возвращают слезы, а утром радость и веселье. Я молюсь, чтобы этот день был отличительный от всех остальных дней вашей жизни, в том, что Бог посетит вас особо. Сегодня мы говорим о Псалом 135 глава, 7 стих, который говорит, что «сотворил светила великие, ибо вовек милость его». Это была песня Давида, когда увидел великие дела, которые Бог творил в его жизни. И сегодня мы продолжаем нашу тему, которую мы назвали «Твой свет будет великим». С вами Самсон Ачампо, и в это время посвятите мне, и Бог благословит вас. Подключите ваших друзей. Я уверен, что сегодня у Бога есть слово для кого-то. Вчера вечером я гулял со своей младшей дочкой, где-то в районе по 8 часов, на набережной Днепру в Киеве. И пока мы начали гулять, и вдруг она говорит: «Папа, дождь скоро начинается». И на нее капал дождь. Я говорю: на меня еще ничего не капало. Она говорит: вот. Я говорю: давай пройдем еще чуть-чуть. Мы сделали пару шагов вперед, и до меня дошло: дождь скоро начинается. И я сказал: дорогая, пора нам возвращаться домой. Аллилуйя. И как будто я забыл об этой ситуации, но пришел домой, начал заниматься позже, и где-то до 2 часов ночи я уже собрался ложиться спать, и Дух Святой мне напоминает: помни ситуацию с дочкой, когда дождь капал. Что было в твоем сердце? Возвращался куда? Домой. Место убежища, место укрытия. И вы знаете, это и Дух Святой мне напомнил ситуации с Ноемин. Книга Руф, 1 глава. Книга Руф, 1 глава. Как будто в жизни у этой женщины обрушился тьма, и глубокая тьма, глубокое темное облако на ее жизнь. Она вышла вместе с мужем с Вифлееми и искать что-то светлое для своей жизни. Но оказалось, что они вышли из света в тьму. Потому что куда они пошли, там она начала потерять самое дорогое, что у нее было. Она потеряла мужа и сыновей своих. И она была чувствительной к тому событию, которое происходило вокруг нее. И услышала, книга Руф, 1 глава, 6 стих. И написано, что «И стала она со снохами своими и пошла обратно с поля Моавийских, ибо услышала на поля Моавийских, что Бог посетил народ свой и дал им хлеб». Удивительное место Писания. Когда-то я об этом говорил. Стало трудно, тьма в ее семье, тьма обрушилась в ее жизни, но она услышала, что Бог посетил Иерусалим, откуда она, и она возвращается домой. И она сказала своим внукам: мне пора домой. Я не знаю, для кого это слово, но я уверен, что точно для кого-то, потому что как Дух Святой обратился ко мне ночью, я понимаю, что я об этом должен сказать это утро. Для кого-то сегодня вам нужно возвращаться к Богу. В нем свет, и он есть свет, и он творящий светила великие. И твой свет станет великим. Вернись к Богу, обратитесь к Богу, помолитесь Богу, проси у Него прощения, проси, чтобы Он исцелит вас, проси, чтобы Он прикасался к вас, исцелит
вашу семью, ваше сердце, ваши бизнесы, ваши финансы, ваше служение. Что-то происходит не так. Но сегодня ты можешь обратиться к Господу. И я твердо уверен, что если ты это сделаешь, Господь посетит вас. Обязательно. Господь посетит вас. Я хочу прочитать вам Псалом, как Давид обратился к Господу, как Бог посетил его. Псалом 29 глава. Вот как он говорит с 1 стиха. 2 стиха, простите. «Превозношу Тебе, Господи, ибо Ты понял меня и не дал моим врагам восторжествовать надо мной. Господи Боже мой, я воззвал к Тебе, и Ты исцелил меня. Господи, Ты вывел из ада душу мою и оживил меня, чтобы я не сошел в могилу». Аллилуйя. Вот как Давид выразил его ситуацию, как Бог вывел его из тьмы и привел его в свет, великий свет. И свет Давида стала великим. И я уверен, что свет твой станет великим. И тьма болезни уйдет от тебя. Аллилуйя. Во имя Иисуса. Давид говорит, у меня появилось основание превозносить Господа. Аллилуйя. И у вас тоже появится много-много оснований, много-много приятных свидетельств превозносить имя Господа. Он говорит, Боже мой, я воззвал к Тебе, то есть я обратился к Тебе. И когда я обратился к Тебе, Ты не закрыл уши Твои, но Ты исцелил меня. Каким образом? Он говорит, это была смертельная болезнь, смертельная ситуация, смертельная проблема, которая могла бы меня послать прямо в ад. Но Ты, Господи, вывел из ада душу мою, ожил меня, чтобы не сошел в могилу. Аллилуйя. Я молюсь, чтобы сегодня это послание стало для вас пророческим. Пророческое слово от Бога для вас сегодня. Что вы обратитесь к Господу сегодня, и мы с вами им четкое, понятное, ясное слово от Бога, что Бог даст ответ. Если Он ответит Давиду, Он ответит тебя. И ваш свет будет великим. Аллилуйя. Слава Богу. Слава Богу. Мы говорим о том, что твой свет будет великим. Давайте посмотрим, как целый народ, их свет стал великим, когда Бог посещает своего народа. Псалом 106 глава. Псалом 106 глава. Посмотрим вместе, как Бог пришел к своему народу. И вот как Давид пишет об этом. Славьте Господа с 1 стиха. Ибо Он благ, ибо вовек милостив. Не правда ли, дорогие мои? Аллилуйя. Так да скажет избранный Господом, которые избавил Он от руки врагов. Если ты есть тот человек, чьи грехи прощены Господа, ты избранный Господа. Если ты принял Иисуса Христа в вашем сердце, ты избранный Господа. И ты тоже скажешь сегодня так же. Аллилуйя. Собрал от страны, от востока и запада, и от севера и моря. Они блуждали в пустыне по безлюдному пути и не находили населенного города. Терпели голод и жажду, и душа их истивала в них. Но возвали к Господу в скорби своей, и Он избавил их от бедствия их, и повел их прямыми путями, чтобы они не шли к населенному городу. Да славят Господа за милость Его, аллилуйя, и за чудные дела Его для сынов человеческих. 10 стих. Они сидели во тьме и тени смертельной, окованные скорбью и железом,
ибо они не покорили Словом Божьим и набрегли о воле Всевышнего. Он смирил сердца их работами. Они прикнулись, и не было помогающего, но воззвали к Господу в скорби своей, и Он спас их от бедствия их, вывел их из тьмы и тени смертельной, и расторгнул узы их. Да славят Господа за милость Его и за чудные дела Его для сынов израильских. Аллилуйя, аллилуйя. И смотри, что написано, 19 стих. Но возвал к Господу скорби своей, и Он спас их от бедствия их. Послал слово свое, и исцелил их, и избавил их от могилы их. Опять мы слышим, это песня Давида, эти слова чудесные, что народ отступил от Бога, и Бог сказал, возвращайтесь. Они воззвали к Богу, и что Он спас их, Он исцелил их, и Он вывел их, написано, Он вывел их из тени смертной, из тени смертной, из тьмы. Он вывел их. И так и сегодня Господь Иисус Христос выводит людей. Он вывел меня, Он будет вывести вас также из тени смертной. Он вывел их из смертельной тени и привел их в место безопасности. Таков есть Господь. И Его Слово вот что делает. Он послал им Слово, и Слово исцелило их. То есть Слово, которое они слышали, более 3 миллиона человек, целый народ, это Слово помогло им. Вывел их от опасности и привел им в самое безопасное место. Так и же сегодня мы с вами, Слово Божье, может вывести нас от опасности смертельной, разрушительной, и привести нас в прекрасном месте, которое Бог приготовил для нас. Вот почему я сказал, время возвращаться домой. Кому? К Богу. Время возвращаться домой. Куда? К Дому Божий. Время возвращаться к семье Божьей. Время помолиться Богу, и Бог проявит свою силу. Возможно, ты проходишь скорби, трудности, но время пришло возвращаться к Богу. Вот то, что пророк Исаия говорил. И когда я говорю, пророк Исаия говорил, я хочу, вы знали, что все Писания, все, что Моисей писал, все, что пророки писали, и цари, и тому подобное, говорит об одной личности, об Иисусе Христе. И вот что один из пророков Божьих сказали, пророк Исаия, 9 глава, Исаия, 9 глава. Аллилуйя. Я открою. Исаия, 9 глава. Со 2 стиха. Народ, ходящий во тьме, увидит свет великий. На живущей в стране тени смертной свет воссияет. Ты умножишь народ, увеличит радость его. Он будет веселиться пред тобою. Аллилуйя. Как веселяется во время жатвы. Как радуется при разделе добычи. Ибо ярмо, тяготивший его, и жезл, поражавший его, и трос, притеснители его, ты сокрушишь, как в день Медиама. Ибо всякая обувь война во время брани и одежды, обогренная кровью, будут отданы на всесожжение в пищу огню. Ибо младенец родится нам, сын дан нам, величество на ремена его, нарекут ему имя чудный советник, Бог крепкий, Отец вечности, князь мира. Умножение владычества его и мира нет предела на престоле Давида и в царстве его, чтобы ему утвердить его, укрепить его судом и правдой от ныне до века. Ревность Господа Саваофа
делать это. Аллилуйя, аллилуйя. Дорогие мои, вот то, что Писание говорит. Целый народ сидел в определенном месте. И состояние народа описывается так, что народ, находящий во тьме, увидел свет великий. Кого они увидели? Увидели Христа. Какого? Чудный, советник, Бог крепкий, Отец вечности, князь мира. Аллилуйя. Самые великие чудеса, которые мы с вами когда-либо нуждаемся, у того, который называется чудный, у того, который называется советник, Бог крепкий. Аллилуйя. Отец вечности и князь мира. О Иисуса, единственный путь для человечества, единственный путь для кого-то. Если это для кого-то, это Иисус Христос есть выход, тогда для любая группа выход это Иисус. Для любой страны выход остается Иисус. Иисус Христос, другого нема. Аллилуйя. Другого не будет и другого нема. Он сам сказал, я есть путь, истина и жизнь. Никто не приходит к Отцу, откуда вы получите выхода, как только через меня. Есть многие пути, но правильный путь один. Аллилуйя. И мы не будем обманываться себе. Поэтому мы возвращаемся к Иисусу. Мы возвращаемся к Иисусу. Самый тяжелый момент. Целый народ находился в тени смертной. Жили во тьме. Но их свет стал великим. И ваш свет тоже стал великим. Если свет целого народа стал великим, тогда, дорогой мой друг мой, твой свет станет великим. Аллилуйя. И вот когда Иисус Христос пришел, что насчет этого Он сказал? Евангелие от Матфея, 4 глава. Давайте посмотрим. Евангелие от Матфея, 4 глава. Позволите мне открыть. Написано следующие слова. После того, что он вышел из пустыни и был искушаемый дьяволом, написано 12 стиха. Услышав же Иисус, что Иоанн отдан по стражу, арестовали Иоанн, удалился в Галилею. И оставив Назарета, пришел поселиться в Капернауме, приморском и пределе Завулоновых и Нефалимовых, это районе, в этом области. Да сбудется речной через пророка Исаию, который говорит, земля Завулонова и земля Нефалимова на пути приморском за Иорданом, Галилея языческая, народ, сидящий во тьме, увидел свет. Как вы думаете, какой свет? Великий. И сидящий в стране и тени смертной воссиял свет. С того времени Иисус начал проповедовать и говорить, покайтесь, ибо приблизилось Царствие Божие. Дальше мы знаем, что начало происходить. Люди менялись. Представьте себе, Иисус приходит, Библия четко и внимательно складывает нам район, область, город, место конкретный. Страна, область, город, район, место. И он рассказывает, что происходит на этом месте. Он рассказывает, там живут люди. Они живут во тьме. И эта страна, вся страна, смертельная ситуация. И написано, что те, которые живут во тьме, воссиял на них свет. И этот свет есть Иисус Христос. Что Иисус посетил их. Как Ноемий сказал, я услышал, что в Израиле Бог посетил народ и дает им хлеб. Аллилуйя. Каждый раз, когда Бог посещает, тьма уходит. Почему? Бог есть свет, и в нем есть свет. Он говорит, я свет миру. Аллилуйя. И когда Бог приходит вместе, тьма отступает. Также он сказал, слово его есть свет, и тьма не может объять
Его Слово. Каждый раз, когда Слово Божье приходит, значит, Бог пришел. Когда Бог приходит, значит, Его Слово с Ним. Когда Бог приходит, Его чудеса с Ним. Когда Иисус приходит, кто-то освободится от скорби, от проблем, от болезни. Давид сказал, многие скорби у праведного, но Господь избавит его от всех их. Аллилуйя, аллилуйя. Господь избавит тебя от скорбей твоих, от проблем твоих, от болезней твоих. Только обратитесь к Нему. Он говорит, это народ, живущий во тьме, им воссиял великий свет. Народ, живущий в стране смертной, воссиял и свет какой великий. И твой свет тоже будет великим. Помните, Матфея 8 глава, с 1 стиха мы видим прокаженный, который сидел, и Иисус приходит, увидел Иисуса и закричал, Иисус, сын Давида, помилуй меня. И задал Иисус вопрос, Иисус, если хочешь, можешь меня очистить. Тот день Божий свет воссиял на этого прокаженного. Каким образом? Вся проказ исчезла. Тьма проказа исчезла. Аллилуйя. И твоя исчезнет также. И твои болезни исчезнет также. Твои проблемы исчезнет также. Во имя Иисуса. Потому что когда Иисус Христос приходит, свет великий воссияет. И твой свет здоровья будут великим. Аллилуйя, аллилуйя. Свет твоего бизнеса будет великим. Что-то великое Бог приготовит для кого-то. Только обратитесь, не сомневайтесь. Женщина с кровотечением, она сказала себе, если я прикоснусь к Нему, если я прикоснусь к этой светом, к этой чудой, к этой Бог крепкого, аллилуйя, что-то со мной произойдет, я выздоровлю. И видите, ее вера была переключателем для того, чтобы свет воссиял на нее. Я молю, чтобы ваша вера как раз сегодня была переключателем, переключить вас к этому свету, чтобы вышли с этой смертной тени, с этой темной, это давящее облако на вашей жизни. Эти мысли, давящие на вас, чтобы они рассеялись раз навсегда. Во имя Иисуса Христа. Написано, Иисус пришел на то место. Для чего? Для того, чтобы то, что Исаия сказал о нем, было верно. Что Исаия еще сказал о нем? Он сказал, Исаия 53 глава. Я хочу прочитать нам с вами это местописание. Чтобы это для вас тоже исполнилось. Как и для тех, он пришел и делал то, что Исаия сказал, чтобы исполнялся. Исаия 53 глава, 4-5 стих. Но он взял на себя наши немощи, понес наши болезни. А мы думали, что он был поражаемый, наказуемый, уничиженный Богом. Но он изъявлен был за грехи наши и мучим за беззаконие наши. Наказание мира нашего на нем, было на нем, и ранами его мы исцелились. Все мы блуждали, как овцы, совратились каждый на свою дорогу. Время возвращаться к дорогу Божию. И Господь возложил на него грехи все нас. Аллилуйя. Почему Господь это сделал? Матфея 8 глава. После этого события, что он посетил этот город, который жил во тьме, написано, он так исцелял, изгонял бесов, опять, чтобы исполнялось речено через пророка Исаию. Он взял на себе грехи наши. Он взял на себе наши проблемы. Чтобы это слово исполнилось. Также сегодня я хочу, чтобы вы слышали меня. Иисус приходит, чтобы Слово Божье стало реальностью. И Слово Божье, которое вы слышите от моих уст сегодня,
Я говорю вам именем Господа, Святым Духом, чтобы сегодня они стали реальностью для вас. Аллилуйя! Иисус исполнял слова пророка Исаия. Он специально приходил на том месте, о котором Исаия говорит, Завуволня, Нефалимова. Он специально пришел на те места, чтобы слово было подтверждено. Сегодня я говорю то, что Исаия также говорит, что он взял на себе наши немощи. И ранами его мы исцелились. И я молюсь, чтобы это слово Исаия, которое он говорит об Иисусе, исходящее из уст моих сегодня, стало светом для всяких темных места вашей жизни. Все, что является смятенной, превратилось в жизнь. Чтобы ваш свет стал великим. Ваше исцеление провозглашай прямо сейчас. Вашей свободы провозглашай прямо сейчас. Будь свободен именем Иисуса Христа. Будь исцеленным ранами Иисуса Христа. Будь благословенным ранами Иисуса. Иисус обнищался, чтобы вы обогатились его нищетой. Аллилуйя. Станьте из постель вашей сегодня. Возьми постель ваши. Возьми палку ваши. Положи на стол. Начинайте делать то, что раньше вы не смогли делать. Начинайте видеть. Начинайте слышать. Начинайте ходить. Начинайте вставать. Двигайтесь во имя Иисуса Христа. Именем Иисуса. Потому что сегодня это ваш день. Как это было для целого народа, когда Бог послал им слово. Как было для людей, живущих в тени смертной, люди, живущие во тьме, написано, их свет стал великим. Вот слово, которое у меня на сердце от Господа, нашего Иисуса Христа, для нас с вами. Твой свет сегодня будет великим. Уже свет твой сияет. И сияние его увеличивается. Интенсивность увеличивается. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Бог исцеляет кого-то. Прямо сейчас я говорю. У тебя левое колено Бог исцеляет. У кого-то в это же левое колено другой человек. Там стоит что-то, там врачи что-то поставят. Бог растворяет это. Кости, настоящие кости растут в колене. Аллилуйя. Бог исцеляет, что-то есть грыжа между дисками позвоночника. Бог убирает это грыжи. О, аллилуйя. То, что мучит тебя, то, что не давал вам жить, те мысли и страх о смерти, ты не умрешь, ты будешь жить, как Давид, и славить Господа. Вместе тьма, вместе могилы, ты будешь танцевать, аллилуйя, ты будешь прыгать, ты будешь петь, аллилуйя, и скажи, я превозношу Господа моего. Этот день твой свет станет великим. Да благословит Господь Бог, и пусть Бог поведет каждого из вас прямыми путями. Путь, на который сияет Иисус Христос. Он твой путь, Он твоя жизнь, Он все во всем. С Ним нет шансов для тьмы. С Ним ваш свет будет великий. Да благословит Господь Бог. Увидимся в пятницу в это же время. С миром Божьим.